Нижняя Хобза есть. Здесь пятерочки можно паркануться. Летом искупаться, сходить. Пятерочка выручает. Но не всегда. Если повезет. С парковкой тут летом вообще жесть. А сейчас, пожалуйста, где хочешь. Да джупника 150 вдоль Черного моря остается прекрасной всегда. Хоть старишься ты или молод у Черного моря. Марданецкан. Да, пустовато на Черноморске. Одни местные ательеры и мини-ательеры шныряют туда-сюда. The man who called himself the Beast 666, Black Magician,
Река Сахэ.